Татьяна, ваш все-таки ответ, тем не менее, почему а -а -а. это происходит сейчас? Я думаю, что это происходит сейчас только по одной причине, что все суды и следствия проходят в зоне с определенной зоной АТО. И в этой зоне достаточно большое количество следователей, судей, работников прокуратуры, которые поддерживают те настроения, которые, которые имеются в зоне АТО. Они имеют там родственников. Некоторые судьи сами из Донецка, из Макеевки, там еще откуда-то из вот каких-то городов, которые в зоне АТО. Нельзя вести следствие тем людям, которые там проживают. Нельзя их судить в том регионе, в котором сейчас их судят. И вопрос, Если бы стараться. Если бы следствие вели по ротации какие-то другие следователи, там, командированные западной центральной Украины, судьи. а, осудили а судили судьи, да, точно а также так же по ротации, либо в других судах, я такой бы ситуации судей, не было. Судьев нема фахитцев с справы. я вам, знаете, что по этому поводу скажу, с приводу фахивцев. Я у вот себе записала даже про ваш детонатор отдельно, а гранату отдельно. Да? И я, ставлю, я тоже правовед, и у меня такое же образование, как у судей. Вот тут я бы хотела вступ... При всем моем не совсем положительном отношении к судьям, тут бы я хотела заступиться. Судья не должен быть специалистом во всем. Судья должен знать закон. И для того, чтобы правильно рассудить, он должен в заседание пригласить специалиста. Он должен был военного специалиста пригласить в заседание, а который должен был дать а, фаховую, да, ну, это фаховую, а знаете, теперь, заключение, да, заключение, что из этого детонатор, что из этого граната. А судья должен был принять уже решение согласно действующего закона. Но опять же, какого закона? Вот тут я с Валентином соглашусь. У нас нет закона, которое бы было применено к к той ситуации, которая у нас там. А там ситуация вообще непонятная. Войну, военное положение мы не объявили. А, а то а, за пределы законодательства гражданского не выходит. Причем, а то это ж там очень ограниченная территория по законодательству. А у нас это обширная территория, а то даже таких территорий не предполагает. И поэтому судья-то судит его по какому закону? Закон, который работает в мирное время. Отсюда вся проблема. Совершенно.